Добрый день, господа. Начинаем наш вебинар, посвященный здоровью. Поговорим о здоровье с Андреем Дуйко. Сегодня я опубликовал пост в группе Facebook «Задайте вопрос по здоровью» на сегодняшней трансляции, посвященной здоровью, на сайте duiko.com. Я извиняюсь за опоздание, ну и давайте я буду отвечать на вопросы. Наталья также хотел сказать, что сегодня я проведу обзор мазей, которые выпускает компания «Тибетская формула». Мази у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Как разобраться в таком количестве мазей, какие мази необходимы вам, необходимы ли они вам вообще, и рассмотрим состав, что находится в составе, и как это может помочь человеку справиться с проблемами. Очень интересное видео я увидел недавно в YouTube. Там один человек говорит о том, что использование препаратов для похудения не могут привести человека к тому, чтобы он похудел, потому что так это не работает. Но я хочу сказать, что я его разочарую. Дело в том, что добавки к пище являются тем, что может человека заставить подавить аппетит или заставить, наоборот, увеличить аппетит. Это нормальный физиологический процесс человека. Так, допустим, в красном перце высокое количество аскорбиновой кислоты может привести, или употребление перца может привести человека к тому, что у него улучшается иммунитет. Там, употребление куркумы может привести к тому, что у человека улучшится состояние сосудов, так как куркума снижает у человека холестерин в крови. Там, сливочное масло, если принимать, то у человека улучшается кровообращение в мозгах. Видимо, это связано с наличием малиновой кислоты и витаминов группы В, В1, В6, В12. Ну и когда человек говорит, что нет продуктов для похудения, такого не бывает, я всегда улыбаюсь и обычно хочу задать такой вопрос. Ну как же не бывает, если есть лекарственные травы, которые могут стимулировать выделение тестостерона, допустим, трибулус. Или есть растения, которые могут увеличивать у женщины выделение эстрадиола. Это, допустим, матка боровая. Ну и увеличение эстрадиола может позволить человеку не только увеличить эстрадиола, еще и поправиться. Есть растения, которые могут влиять на щитовидную железу, допустим, лопчатка. Употребление большого количества лопчатки, от этого человек может немножко поправиться, потому что любое увеличение гормонов и любой сдвиг показателей в эндокринологии может очень существенно повлиять на увеличение веса человека. Также есть и растения, от которых человек может худеть. Они есть. И это естественно. Допустим, человек может худеть от зеленого чая. Каким образом? Если заваривать зеленый чай и пить его крепким и принимать зеленый чай на протяжении дня не менее 6 стаканов, при этом необходимо заваривать его следующим образом: 1 чайная ложка зеленого чая, натурального, желательно сорта вьетнамского какого-нибудь, я рекомендую без эссенций и без запахов. То есть это может быть матча, это может быть порох, китайский чай, это могут быть сорта белого чая, они мне особо нравятся. И от такого чая человек заваривает 1 чайная ложка на стакан воды, пьет 5 стаканов на протяжении дня, заваривая следующим образом: первый чай выпивает горячим, после чего не выбрасывает заварку, заливает 2-й раз, выпивает через какое-то время, пока он еще не остыл, и 3-й раз заливает горячей водой, но ждет уже, когда чай будет теплым. То есть выпивает 3 стакана где-то там в первой половине дня и 3 стакана во второй половине дня. Чем это интересно? Такой чай, такое питье чая заметно повлияет на снижение веса, улучшит общее состояние. Ну и, конечно же, много слов хотелось бы сказать еще и о том, что мы в своей жизни очень стремимся вкусно есть. А вкусно есть — это немножко не то, как должен жить человек. Ведь человек устроен по принципу животного мира, а в животном мире едят для того, чтобы выживать, а мы, как люди, живем для того, чтобы наслаждаться. А чем человек может наслаждаться? Он может наслаждаться углеводами. Именно поэтому
количество употребляемых углеводов, которые есть в рационе нашего питания, они помогают человеку испытывать удовольствие от употребления пищи. Именно поэтому я хочу вам сказать, что старайтесь ограничивать себя от употребления углеводов, допустим, печенье, конфеты, сладкие соки, в большом количестве фрукты, там, когда вы захотите или когда вы не хотите. Человек думает, сейчас я поем фруктов, перебью себе аппетит, хочу вас разочаровать. Если вы вечером после ужина съедите одну пригоршню винограда, то через 2,5 часа у вас появится сумасшедший, просто невероятный, бесконтрольный, неконтролируемый аппетит и жор, и вы ничего не сможете с собой делать, вам придется идти к холодильнику и каким-то образом это все купировать. Ну и давайте отвечать на вопросы. Давайте сначала о мази. Итак, первая мазь у нас называется мазь ментоловая. Сейчас почитаю ее состав ментоловой мази. Ментоловая мазь в составе находится ментол, касторовое масло, эфирные масла чайного дерева, эфирное масло эвкалипта, эфирное масло мяты, и все. И консерванты. То есть условно можно сказать, что основной компонент данного продукта это ментол. Чем интересен ментол и для чего ментол необходим? Ментол облегчает заболевания ротовой полости и горла. В случае, если есть кровотечение десен, в случае, если есть болезни десен, в случае, если есть герпес или молочница, такое тоже бывает, или грибковые какие-либо поражения в ротовой полости, поможет ментол совместно с маслом чайного дерева, эфирным маслом. В случае, если это вызвано воспалительными процессами слюнных желез, то поможет ментол совместно с камфорой, которая есть в составе. В случае, если у вас есть проблемы, связанные с носоглоткой, горлом, то это одно из самых лучших средств, которое может помочь устранить воспалительный процесс и горла, и носоглотки. Ментол — великолепное средство, которое имеет или обладает ярко выраженную противомикробную деятельность, подавляет и воспалительные процессы, и снижает выраженность болевого синдрома. Для кожи необходимо использовать в случае, если вас беспокоит зуд любого происхождения. В случае, если у вас есть мигрени, можно использовать ментоловую мазь. Если есть давление, при мигренях лоб смазывают, при давлении за ушами смазывают. Имеет ярко выраженное даже ветрогонное действие. То есть в случае, если у человека есть метеоризм, вздувает человека, то можно небольшое количество мази употреблять вовнутрь. Она совершенно безопасна, в ней не используется вазелин, не используются синтетические загустители, там все, что есть в ней, это воск и пчелиный, есть в ней оливковое и касторовое масло в небольшом количестве, и все остальное это ментол в чистом виде, ароматическое масло эфирное ментола, эфирное масло чайного дерева, которое имеет тоже ярко выраженное противомикробное действие. В случае, если есть увеличение сосудов, варикозное расширение вен, заболевание сустава, там, допустим, киста Беккера, или есть какие-либо, допустим, проблемы вен, сосудов, шея болит, или там на лице что-либо покраснело, зудит и чешется, это все сможет купировать вот такая мазь. Имеет ярко выраженное противоболевое или анальгезирующее действие, охлаждает человека при повышенной температуре. В случае, если есть температура, рекомендую смазать центральную часть груди и заднюю поверхность спины. И при пониженной температуре тоже можно использовать таким же образом, только смазывать не горизонтально, а вертикально переднюю часть груди и заднюю часть груди. Так как камфора нагревает, ментол охлаждает. Великолепное средство, мазь ментоловая, рекомендую. Пусть у каждого будет.
удаляю. Сейчас идут гриппы, простуды. В случае, если вы хотите сделать ингаляцию, эту мазь ментоловую, можно использовать в ходе ингаляции. Небольшое количество мази разводится в горячей воде, она растворяется в горячей воде с легкостью. При этом можно растворенную воду, этой смесью наполнить камеру ингалятора компрессионного и подышать. Также это помогает детям, устраняет первые признаки простуды, заложенность носа. Также можно рекомендовать при заболеваниях гайморит, танзелит, при заболеваниях отит, при заболеваниях простуды. Наталья Андреевского. Здравствуйте, уважаемый Андрей Андреевич. У сына с марта заложенность носа где-то внутри. Закладывает то одну, то другую. И даже при усиленных физических нагрузках полностью не разлаживает. Весной пробовали лангин, начал сильно зудеть нос. И эмбрио плюс каолин. Летом от аллергии пил галит, кальций, сорбент. Пожалуйста, помогите, как избавиться от этого и дышать свободно. Очень часто это является следствием сосудистой дистонии. То есть в момент того, когда у человека появляется тестостерон или выделяется кортизон, или человек испытывает состояние стресса, это все может влиять на то, что у него происходит сужение сосудов. Оно более такое вегетососудистое. И в момент сужения сосудов у человека часто появляется заложенность носа. И естественно, что необходимо делать? Более всего такая заложенность носа может происходить как раз вот в осенне-весенний период. Для того, чтобы этого не было, или для того, чтобы избежать, я рекомендую использовать препарат чай Дитарекс. Принимать его необходимо, заваривать его необходимо 3-4 раза в день. Также уникальное такое есть средство, которое помогает при заложенности носа. Это тампоны с содой. Берется столовая ложка соды, заливается холодной водой, после чего ставится тампон в левую ноздрю, в правую. Питье соды. Утром натощак за 1 час перед приемом пищи рекомендую выпивать 1 стакан воды, предварительно в которой разведена 1 чайная ложка соды. Принимать необходимо 30-40 дней, это улучшит состояние. Как это все работает? Дело в том, что щелочь, которая попадает в желудок, особенно натощак выпитая, позволяет каталазе создать условия, при которых выбрасывается соляная кислота. И в этом случае происходит формирование такого режима, при котором аллергия купируется. Очень часто аллергией является следствие сниженной кислотности желудка, или аллергией может являться еще и повышение кислотности. Если посмотреть на человека в вечернее время, когда он лег спать и спит, очень часто люди издают определенные звуки. Храп или отрыжка. Вот в случае, если человек имеет отрыжку в ночное время, это говорит о том, что он болеет гастроэнтериальной рефлюксной болезнью, эзофагиитом. Таким образом, такого человека необходимо лечить. Самый простой способ — это использование чая моей компании «Железняк». 1 чайная ложка на стакан воды принимать на протяжении 2-3 месяцев. Также из рациона питания убрать следующие продукты: острое, горькое, жареное, убрать лимон, убрать очень такие ярко выраженные специи. На протяжении дня употреблять пищу более 3-4 раз в небольших количествах. И делать это на протяжении хотя бы 2-3 месяцев. Тогда эффект будет удовлетворительным, улучшится общее состояние. Елизавета Карпенкова. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Как вылечить без операции ушное коллоидное разрастание мочек ушей? Спасибо за все. Поможет обычный огурец. Необходимо взять огурец, выдавить из него сок из этого огурца и делать примочки или натирать ушные раковины вот таким соком огурца. Сок огурца, он уменьшает толщину кожи, а также очень эффективно воздействует на уменьшение
новообразований на ушной раковине. Очень рекомендую использовать простой такой способ, проверенный достоверно, вот 100%. Раз уж и заговорили об этом, когда-то одна женщина из Узбекистана по имени Диляра, по фамилии Ильясова, посоветовала мне, как человеку, который занимается целительством, такой вот дала совет. Она сказала, что если на теле появляется уплотнения, жировики, они по-медицински называются липомы. В случае, если появляются такие липомы, то она рекомендовала использовать знаменитое узбекское средство. В это средство входит два компонента. Это мука из гороха нута, которая делается с использованием узвара или настоя, который делается из зиры. То есть берется 1 столовая ложка зиры. Эта специя такая заливается 1 стаканом кипятка, после чего настаивается, отцеживается и берется горох нут, из которого сушеный, из которого делается порошок или мука, и они между собой замешиваются. Замешивается нут на настое или узваре или заваре зиры. После чего, так чтобы это не было тестом, накладывается на место, где есть новообразование, липома, она говорила бородавка, она говорила вот какие-либо уплотнения на коже, воспаления, и заклеивается лейкопластырем. Носится обычно это 3-4, 1, 2, 3 часа, потом снимается, вытирается, выполнять необходимо 1 раз в день или 2 раза в день, ну и длительное время. Говорила мне, что это помогает на протяжении месяца убрать вот такие жировики. Говорила, что может убрать и родинки, и папилломы, и так далее. Также она советовала в этот же раствор добавить равная пропорция, сколько этой муки, столько добавить солидола. В случае, если добавить солидол и смешать, то она говорила, что вот такой мазью уже можно вылечить заболевание псориаз. Ну вот спасибо ей, то, что она сказала, я передал вам. А по поводу огурцов, почему женщина огурцами обычно или огуречным раствором делает себе массаж лица? Это все связано с тем, что огуречный раствор делает кожу более тонкой, он делает ее более утонченной, более гладкой, убирая подкожный жир. Вот. Алена Крыжеляну, спасибо огромное за помощь, спасибо. Ольга Благодатских. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Можно ли полечить связки вокруг голеностопного сустава? Очень давно были сильные травмы, подворачивала, а теперь болят. Пользовалась мазями. Габана, Вертебралис, Ялевцева, золотой бальзам Дуйко, артраминовый спрей и мазь артраминовую. Боль не уходит. Вот я специально открыл ваши фото и могу сказать, что скорее всего ваша основная проблема, она заключается не в том, что вы когда-то подвернули ногу, а скорее всего вы немножечко сейчас путаете и думаете, что ваша проблема заключается в том, что у вас есть заболевание артрит, а на самом деле вы болеете не артритом, а болеете нейропатией. То есть у вас, видимо, проблема либо вен, либо артерий нижних конечностей. И пора или пришло время уже обращать на это внимание. Что я рекомендую делать? Одновременно будем лечить и вены, и сосуды. Сосуды мы будем лечить путем диеты, устраняя употребление глюкозы, максимально избегая употребления углеводов. А принимая препарат, он называется у нас альфа-липоевая кислота. Принимайте ее 2 таблетки за 1-2 часа до первого приема пищи и 2 таблетки перед самым сном вечером. И смазывайте конечности мазью вертебрализовой. Таким образом сможете улучшить общее состояние ваших, вам кажется, суставов. На самом деле не суставов, скорее всего, а сосудов. Тамара Рябинина, не то лечите, хотя очень часто люди путают, то есть они начинают думать, что это у них суставы болят, также низ ноги он отекает, как при, допустим, травмировании сустава голеностопа, а на самом деле это травмирование сустава, оно за это время должно было исчезнуть. И если принимали там вертебралис, габану и все остальное, то оно должно было бы это все устранить.
Но дело в том, что это не устраняется, потому что там проблема, скорее всего, не связок, а проблема, скорее всего, связанная с сосудами, артериосклерозом или артеросклерозом. Атеросклерозом. Тамара Рябинина. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Скажите, стоит ли мне делать прививку от COVID, если у меня плеврит 20 лет, тяжело дышать, в легких жидкости, варикоз ног? Вы хотите, наверное, задать мне другой вопрос. Он звучит так. Андрей Андреевич, есть ли какая-нибудь способность или возможность аннулировать действие прививки, которая необходима? Ведь всем уже становится понятным, что все заявления наших властей и вся политика, в общем-то мировая политика, она требует незамедлительного подчинения, и нас рано или поздно все равно заставят сделать прививку. И тут нужно задать такой вопрос. Есть ли какой-нибудь способ сделать так, чтобы после введения прививки аннулировать действие данной прививки? И он есть. Для этого нам поможет Википедия. И в Википедии мы можем прочитать. Нам необходимо ввести ультрафиолетовые лучи. Ультрафиолетовые лучи. И открываем ультрафиолетовые лучи. И сейчас. Фиолетовые лучи. Ладно, сейчас не об этом. Ультрафиолетовое облучение, оно способно полностью нейтрализовать влияние любой прививки. Об этом можно найти информацию в Википедии. То есть в случае, если вам сделали укол, и вы не хотели бы, чтобы этот укол на вас действовал, то вам необходимо сразу же после того, когда вы получите этот укол, пойти в солярий и позагорать. Таким образом, действие тогда введенного в вас вещества будет полностью, где-то процентов на 65-70 нейтрализовано. И это ваш выбор. Я считаю, что я должен об этом сказать, потому что забирать у человека возможность выбора, я считаю, никому не должно быть подвластным, и никто не имеет права этого делать. То есть если человек не хочет делать прививку, хочет болеть, это его индивидуальный персональный выбор, потому что у нас есть свобода слова, свобода выбора и свобода вероисповедания. Навязывание человеку того, что он обязан что-то сделать, фактически является нарушением конституционных прав тех стран, в которых это навязывают. Таким образом, несоблюдение Конституции в этих странах приводит к пониманию того, что сама власть, она не соблюдает Конституцию и не соблюдает конституционные права граждан. Но это, в общем-то, не мое дело. Я человек маленький, и мне это все равно. Тем не менее, в случае, если вас вынуждают сделать, то сделайте, как я вам говорю. В случае, если вам тяжело дышать, и у вас плеврит легких, жидкость в легких, варикозное расширение вен, на варикоз не повлияет. А вот на плеврит, вы знаете, очень сложные процессы происходят, и до конца непонятные процессы происходят после получения прививки. Я знаю десятки уже или сотни даже случаев, когда человек бессимптомно принимает прививку и, в общем-то, хорошо себя чувствует и первую, и через 2 недели. Но есть и другие люди, допустим, есть люди, которые после применения первой прививки у них появляется и высыпание, и появляется высокая температура, и недомогание, и общее ощущение воспалительного процесса в организме, и сой растет и так далее. После применения второй, уже более мягкий такой процесс происходит. О чем это говорит? Это говорит о том, что на каждого человека по-разному это влияет, и сказать как-то так, как влияет, невозможно, потому что
нам говорят, что все должны привиться данной прививкой, а какие есть противопоказания, может ли это привести к осложнению, какие лица не должны проходить прививание. Почему-то эта информация, она либо скрывается, либо очень сложно ее найти, ну и из-за этого и недопонимания. Но мой вам совет такой: если вас заставляют сделать ковид-прививку, сделайте ее. Вам ничего не грозит, а в случае, если вы сделаете, то можете просто сходить в солярий. Валентина Бондаренко: пожалуйста, подскажите, что делать, если все время в животе какой-то дискомфорт и болит голова, лобная часть, боль в животе то справа, то слева. Спасибо большое. Когда боль в животе справа, это говорит о воспалительном процессе двенадцатиперстной кишки. Когда боль слева, это говорит о том, что у человека есть повышенная кислотность желудка. Почему болит при этом лобная часть? А это уже говорит о гастроэнтеральном, может говорить о эзофагиите. То есть помпа недостаточно хорошо работает, заброс кислоты происходит в пищевод, за счет этого происходит ощущение недосыпания по ночам и так далее. Я знаю на 100%, что у людей, которые страдают эзофагиитом, у людей, которые страдают забросом пищи в пищевод, гастритом, при воспалениях двенадцатиперстной кишки очень частым явлением является появляющаяся мигрень. Объяснить это с какой-либо физиологической стороны возможно, но не нужно, потому что это целая лекция. То есть можно найти причины и можно найти подтверждения в выводах тех врачей, которые писали свои работы и так далее. Но это исследования, и они не могут быть такими кратковременными. Ну и скорее всего эти выводы и исследования никому не будут интересны для того, чтобы их смотреть. Ну что ж, мои рекомендации, но я вас поздравляю, вам скорее всего необходимо лечить язвенное заболевание двенадцатиперстной кишки, которое у вас развивается. Ну, хорошо было бы понять, оно у вас развивается на фоне заболевания, допустим, энтероколи, то есть бактерия энтероколи, которая может повлиять на то, чтобы это заболевание формировалось вот так активно у человека, активно создавало вот такую симптоматику. Ну и есть бессимптомно, когда болит нежно, мягко, и когда нет бактерий энтероколи. И курс лечения с энтероколи и без энтероколи, он может отличаться. То есть с энтероколи необходимо принимать антибиотики, без энтероколи необходимо принимать, допустим, препараты, которые могут купировать действия помпы и так далее. Но наша же задача другая. Есть ли что-то, что может вам помочь, по моему мнению? Ну давайте Вообще, первое, самый простой способ, самый дешевый, это посещение гастроэнтеролога. То есть вы идете к гастроэнтерологу, он вводит вам зонд, берет заборы, после чего выясняет, болеете ли вы гастритом на фоне энтероколии или болеете без данного заболевания гастритом, и назначает вам курс лечения, который вы успешно принимаете, изменяя свой рацион питания, который необходимо вам 100% изменить. Ну и второй вариант, это используйте мои методы, или мой продукт, который я вам сейчас назначу. Итак, для вас назначение следующее. Первое — каолин, 1 чайная ложка на стакан воды 2 раза в день. Второе — лангин, 30 капель на чайную ложку воды, принимать до 5 раз в день. Следующее — железняк чай, принимать 1 столовая ложка на стакан воды, пить 2-3 раза в день. Препарат железняк, 2 таблетки 3 раза в день. Препарат гастронорм, 1 таблетка 3 раза в день. Препарат эмбрио плюс, 1 таблетка 3 раза в день. Препарат здоровый желудок, 1 таблетка 3 раза в день. В случае, если есть запоры у вас, принимать еще хорошо франгул по 1 таблетке 2 раза в день. Также можно, знаете, что еще добавить? Если есть
плохой запах изо рта, из ротовой полости, и ваши близкие не хотят с вами разговаривать, и иногда вам намекают, что от вас не очень хорошо пахнет, при эзофагиите это очень частое явление, плохой запах изо рта, то я рекомендую использовать препарат, сейчас я скажу, как он правильно называется. Вот, можно использовать препарат омепразол. Одна таблетка один раз в день. Одна таблетка один раз в день на протяжении 30 дней. Из моих препаратов, если не хотите принимать омепразол, принимайте маточное молочко. По одной таблетке 3 раза в день. В рационе питания убрать кислое, убрать имбирь, мяту, убрать, можно увеличить количество приема черного чая. Зеленый чай по возможности не пить. Далее хорошо принимать корень валерьяны, очень помогает при всей симптоматике вот такой, которая у вас есть, включая головную боль. Вот корень валерьяны чуть ли не панацея от всех заболеваний, которые вы мне сейчас перечислили. То есть дискомфорт, болит голова, все время в животе и так далее. Это все убирается омепразолом. Можно дополнительно ввести корень валерьяны, заваривать его и принимать по стакану 2 или даже 3 раза в день. Тамара Рябинина. Андрей Андреевич, подскажите еще способ избавиться от жидкости в легких. Рецепт с помощью перца не проходит, жжет очень, нет сил терпеть. И еще подскажите, почему может отекать лицо, щеки не после сна, а постоянно. Но это однозначно понятно. В случае, если есть легочная недостаточность, то она может формировать еще и сердечную недостаточность. Это все приводит к отечности. Скорее всего, жидкость, которая у вас формируется в легких, является проблемой, скорее всего, сердечной. И у вас формируется сердечная астма. Ваш организм переходит на отключение большого круга кровообращения и переход на малый круг кровообращения, который и в общем-то проявляется в виде вот такого действия, когда у человека отекают руки и ноги. Не стоит этого бояться, все это можно лечить. Каким образом? Вам необходим не пульмонолог, вам необходим кардиолог. Вам необходимо обратиться к кардиологу, провести исследование сердца и посмотреть, нет ли у вас заболеваний, связанных с сердцем. Как можно это убрать, если какие-нибудь советы такие? Ну, какой-то можно было бы дать вам определенную терапию, но дело в том, что я не имею права этого делать, потому что для того, чтобы определить все-таки, чем вы болеете, необходимо предварительное исследование крови и физиологического осмотра, и знать ваш анамнез и так далее. Но тем не менее, хотелось бы сказать, что оставить вот так вас просто ни с чем я не имею права тоже. И поэтому мой совет такой. Выполняйте дыхание через кусочек валидола. Подходите к окну, берете кусочек валидола, ложите себе на язык и делаете глубокие вдохи и выдохи. Медленно вдох и медленно выдох, так, чтобы ощущать действие ментола, которое есть в валидоле, чтобы он проникал в легкие. После чего не нужно это делать долго, 5-6 раз глубоких вдохов, после чего можно отдыхать. Валидол при этом глотать не нужно. После того, когда вы сделали вот такое дыхание, приблизительно где-то через 40 минут необходимо выпить четверть таблетки нитроглицерина. Делайте это 2 раза в день. Также второе. Накладывайте в виде аппликации нежирный творог коровий себе на грудь с левой и с правой стороны и накрывайте марлей. Также можно лежать вот на такой марле или на такой аппликации задней частью спины. Далее если это является легочной недостаточностью, я рекомендую использовать мои препараты Туберсол, Демилон по 2 таблетки 3 раза в день. Также выполнять ингаляции с препаратом Популин. 1 чайная ложка на стакан воды. Используйте вот такую смесь для ингаляции через ингаляторную камеру. Очень хорошо использовать
дыхания или ингаляции с содой. 1 чайная ложка на стакан воды. Такие ингаляции, желательно горячей воды, такие ингаляции очень хорошо помогают легким убрать жидкость. Также можно взять физраствор, наполнить камеру ингалятора и добавить 10 капель гидрокортизона. Это гормон такой. Он поможет вам очистить легкие, улучшит общее состояние сатурации. Светлана Ткаченко, пожалуйста, у меня боль в груди, отдающая в лопатку. Это может быть связано с грудью? Нет. Это никогда не может быть связано с грудью. Это у вас может быть связано с невралгией. Невралгия очень частое и развитое явление. Остеохондроз, невралгия — это как раз те явления, которые сейчас очень активны. То есть люди сейчас болеют этим поголовно. Возьмите камфорный спирт и смажьте места, где вы испытываете состояние боли. Также поможет моя мазь Габбана или золотой бальзам. Не стоит бояться, это у вас не грудь. Нургуль Шукурова, посоветуйте, пожалуйста, какие препараты поднимают тромбоциты, лейкоциты, гемоглобин поднялись, пропив серебро. Спасибо огромное. Да, это очень хороший отзыв, что у вас лейкоциты и гемоглобин поднялись на фоне принятия моего препарата коллоидное серебро. Как поднять тромбоциты, можно ли это сделать? Да. У нас есть препарат, он называется, сейчас я скажу, он называется у нас, как он? Как-то на Т, сейчас я посмотрю и скажу. Который воздействует на надпочечники и кору надпочечников за счет... И есть второй препарат, это препарат Splenlав. Это препарат, который действует на селезенку. Если воздействовать на селезенку, если воздействовать на кровь и воздействовать на кору надпочечников, то можно увеличить тромбоциты. А препарат у нас называется... Tentorix. Препарат называется Tentorix, да. Препарат называется Tentorix, улучшает артериальное лимфатическое кровообращение в надпочечниках. И Tentorix, Splenlав по 1 таблетке 3 раза в день. И препарат, который называется Гемостерон, тоже по 2 таблетки 3 раза в день. Tentorix, Гемостерон и Splenlав. Вот эти препараты вам необходимо принимать, и они увеличат у вас количество тромбоцитов. Таня Пьятоха. Андрей Андреевич, скажите, можно ли давать магнум-цит и кальций грудничкам? Да. Каким образом? 1 чайная ложка на 250 граммов жидкости через соску. Также можно давать четверть чайной ложки кальций цитра, можно развести в 250 граммах воды и 1 чайную ложку такой смеси добавлять на 250 граммов жидкости. Это безопасно, препараты безопасны для детей. Своим детям даю препараты прямо с раннего возраста. Мария Туканова, дайте, пожалуйста, назначение для моей дочери. Диагноз: синдром Дауна. Оперированный порок сердца, сколиоз и плоскостопие, атрофия зрительного нерва, миопия 2 степени, низкий рост 140. Родилась 20.04.2006. Спасибо. Первое, что необходимо делать, это понимать. Что необходимо понимать? Необходимо понимать, что при синдроме Дауна происходит неправильное усвоение аминокислот. И происходит первое, недостаточность в организме вещества L-орнитина. И вот такой L-орнитин дополнительно необходимо давать ребенку. Он находится в нашем препарате, который называется Гепакс. Начните давать Гепакс ребенку. 1 чайная ложка на стакан воды. Пусть выпивает такой стакан воды 2 раза в день.
Второе. Для того, чтобы... Что такое порок сердца? Это недостаточность формирования мышечной ткани, недостаточность сжатия мышц. Что говорит о том, что недостаточность происходит на фоне неусвоения кальция. И необходимо попринимать препарат кальций цитра. 1 чайная ложка на стакан воды. Можно сделать так. 1 чайная ложка на стакан воды и гепакса, и препарата кальций цитра. Можно пол чайной ложки, чтобы не сильно кислое было. Давать ребенку принимать данный препарат после приема пищи 2 раза в день. Ну и по поводу атрофии зрительного нерва, это необходимо азотсодержащее вещество. Используйте спрей для носа, который называется окситоциновый, который является вазодилататором и приведет к тому, чтобы атрофия на фоне воспалительного процесса или на фоне развивающейся дистрофии макулы за счет повышающегося давления расслаблялась. А расслабление — это вазодилатация. То есть таким образом использование спрея для носа может привести к улучшению общего состояния сосудов и сосудов в макуле, то есть по-другому в сетчатке, и заметно улучшить зрение. Также сам низкий рост, он с применением препарата гепакс улучшит общее состояние. Также давайте ей бетулин препарат и препарат. И давайте еще чай железняк. Тоже 1 чайная ложка, как компотик, 2 раза в день или даже 3 раза в день. Надежда Ивановна Тютюн. Хочу поблагодарить вас за препараты. Как раз сейчас я принимаю Инстамакс, Прополис, Мумио в этот период. Если вы еще посоветуете, я так предполагаю, что вы выбрали препараты, улучшающие общий гомеостаз, и препараты, которые вам необходимы для улучшения иммунитета. Так вот, есть препарат, который называется трибетин. Я его рекомендую как препарат, который очень существенно влияет на состояние иммунитета. Прямо необходим тем людям, у которых есть проблемы иммунного дефицита. И я не имею в виду при этом заболевание иммунного дефицита. Это я так говорю, иммунитет ослаблен, то есть иммунный дефицит. Рекомендую всем людям, у которых есть иммунный дефицит, принимать дополнительно препарат трибетин. 1 таблетка 2 раза в день. Или еще можно бетулин, тоже 1 таблетка 3 раза в день. Неля Козлова. Огромное спасибо вам, Андрей Андреевич, за теплоту, за учение, за мудрость, с которой вы с нами делитесь. Вопрос. Особенности поднятия иммунитета для людей после 80 лет. Наблюдая за людьми, я начал замечать вот что. Люди, которые имеют такой вот маниакальный склад сознания, где-то такой психический склад ума, когда человек фанатично такой порывистый, очень действенный, очень думающий, очень торопящийся, все время желающий что-то делать, или такой увлеченный человек и так далее. Вот такой человек обычно, он не болеет. И среди моих знакомых, если взять женщин особенно, которые старше 50 лет, 60, 70, 80 и так далее, те женщины, которые импульсивны, такие холеристичны, которые действенны, все время им нужно что-то делать, они все время вот что-то делают, они беспокойные такие, переживательные, эмоциональные. Вот они почему-то не болеют. Они ни ковидом не болеют, ни простудами не болеют, ни еще чем-то. Видимо, каким-то образом в этом участвует сама нейрогуморальная система и вот такое возбуждение. А для людей, у которых нет, которые не возбуждаются, которые спокойные, которые вот теплые, такие ровные, вот у них очень частое явление как раз появление вот таких заболеваний. Ну и рекомендации по этому поводу. Стимуляторы работы мозга с целью улучшить общее состояние иммунитета. Что поможет? Поможет наш чай Тутус, препарат Житидан
и препарат Белиока. Чай тутус принимать столовая ложка на стакан воды 2 раза в день, препарат Белиока 1 таблетка 3 раза в день и Житидан 2 таблетки 3 раза в день. Самая большая проблема людей, которые взрослеют, самая большая проблема — это невыделение коллагенов и уменьшение усвоения азота. Азот можно взять через препарат, допустим. Азот мы можем взять через препарат, допустим, там, нитроглицерин. Азот мы можем взять через пищу, потому что очень часто используют гербициды. Это азотные удобрения. Ну и, наверное, не нужно дополнительно вводить. Ну и для улучшения общего состояния вот связующих элементов в организме необходимы коллаген. Я считаю, что уже после возраста 40 лет человеку просто необходимо использование 2 веществ. Это коллаген и второе — это, конечно же, омега-3. Омега-3 и коллаген в обязательном порядке каждый день ежедневно. Скоро в нашей компании выйдет омега-3, это наш препарат. Также можно использовать еще бетулин. Мы взяли сейчас, у нас изменилась немного технология. Раньше мы производили бетулин с действующим веществом до 70%. Сейчас мы производим бетулин с действующим веществом больше 76%. Документы мы можем приложить к препаратам, если вам необходимо это. И что это нам дает? Дело в том, что бетулин вот в таком виде является невероятным, просто потрясающим, просто каким-то чудесным средством или панацеей от множества заболеваний. Во-первых, ярко выраженный геронтологический эффект. Применение бетулина — человек молодеет, улучшает самочувствие, здоровье. Второй такой эффект — это улучшение качества кожи, улучшение качества работы печени, улучшение качества работы кишечника. Есть очень много людей, которые, применяя бетулин, смогли отменить такие заболевания, которыми они страдали или от которых они страдали на протяжении длительного периода времени. Это, допустим, высокий билирубин в крови, который никогда не снижался. Это высокий холестерин, это заболевания гепатита С, которые лечили там на протяжении всей жизни, и потом за 90 дней применения препарата бетулин исследования показали, что гепатита С нет. То есть это либо перешло в латентное состояние, либо пройдет какое-то время и появится. Но тем не менее дальнейший процесс разрушения печени приостановлен, что говорит об успехе применения бетулина. Также очень рекомендую бетулиновую мазь использовать. Использовать сам бетулин можно еще и при ожогах. Недавно я читал монографию, не готовился, не смогу сказать фамилию, но, по-моему, в Московском медицинском институте. Эта монография, она свободно выложена в интернете. Сейчас использование бетулина в монография. В общем, есть здесь монография. К сожалению, патент открыл какой-то, не монографию. И как кровевосстанавливающая, как ранозаживляющая, без появления некроза. То есть, если пантенол использовать, то обязательно будет появление некроза. Его нужно потом счищать, срезать. В случае, если ожог произошел, и смазать, взять, допустим, бетулин, разжевать и приложить на место, где произошел ожог, то некроз не появится. То есть не вздуется, рана не появится и кожа не слезет. Это удивительное вот такое действие как раз пигмента этого.
Ну и есть информация, она выложена в свободном доступе в Википедии, о том, что производной бетулина, а именно бетулиновая кислота, является на сегодняшний день биологически активным веществом, которое не является лекарственным веществом и которое можно использовать, которое достоверно является веществом, которым можно лечить такие тяжелые заболевания, как заболевания онкологии любой формы и заболевания иммунный дефицит человека. Это все написано в YouTube, в Википедии. Хочу сказать вам, что скорее всего до Нового года мы выпустим препарат, который называется бетулиновая кислота. И вы сможете в дальнейшем использовать наш препарат бетулиновая кислота как препарат от большого количества заболеваний. Недавно я видел такое видео, которое публиковалось в YouTube. И в данном видео говорилось о препарате, который изобрели в Израиле. Это препарат, который при заболеваниях коронавируса помогает избавиться от этого заболевания, очень эффективен при использовании и так далее. Ну и больше всего меня улыбнуло, когда сказали, что это в ходе использования данного препарата основным компонентом или действующим веществом является лизоцим. А моя компания производит лизоцим. Именно поэтому я хочу сказать, что наверняка, практически достоверно, если вы начинаете болеть таким заболеванием, любым вирусным заболеванием, используйте мои препараты Простуфит и используйте обязательно лизоцим в каплях, прямо капайте себе в рот по 30 капель, рассасывайте, используйте таблетки Лизам с большим количеством лизоцима, сейчас о них расскажу. Ну и сам препарат лизоцим, тоже по 2 таблетки 3 раза в день. По поводу лизама. У меня есть дети, это 3 дочери и 1 мальчик. Они все, двое ходят в школу, 2 в садик. И дети практически не болеют. Можно сказать, уже фактически не болеют. В чем особенность? Мы чуть ли не единственные дети, которые ходят и не пропускают школу и садик. Хотя все остальные дети, они посещают школу, потом садик, после этого заболевают, по 2 недели потом дома и так далее. У нас такого нет. Почему у нас такого нет? Каждый день, 3 раза в день, когда мы видим детей наших, мы им обязательно даем по 1 таблетке лизама. Лизам поможет горлу вам, но особенность этого вещества заключается в том, что в нем 90% лизоцима. И такое высокое количество лизоцима с огромным просто потенциалом действия на организм человека помогает ребенку справляться с появлением первых симптомов заложенности носоглотки, болевых ощущений в горле, не появляется стафилококк, и ребенок не болеет просто. Вы знаете, наблюдая за детьми, я могу сказать, что это улучшило состояние, общее состояние ребенка или детей, улучшило даже состояние их восприятия информации, улучшило память и так далее. То есть я могу сказать на 100%, что действие лизоцима на ребенка уникально, и применение препарата может быть достаточно длительным, так как он совершенно безопасный. Почему? Лизоцим является компонентом нашей слюны, но в небольшом количестве, и нам обычно его недостаточно. В грудном молоке находится, но в 250 граммов грудного молока находится до 15 граммов лизоцима. И, конечно же, можно сказать, что такой лизоцим, он фактически помогает ребенку справляться с нагрузкой иммунной, которой у него нет, в общем-то, иммунитета совершенно. Но, тем не менее, он справляется и получает это через использование вот такого лизоцима. Мы же добавляем в лизам еще и нитрат аскорбиновой кислоты, что позволяет нам стабилизировать лизоцим так, чтобы он не распадался со временем, и имеет побочный эффект противоаллергический. Поэтому если у ребенка есть аллергия на использование куриного белка, то такую аллергию можно купировать, используя куриный белок в виде вот этого вещества лизоцим с введением в него нитрата аскорбиновой кислоты.
наступлением осени воспаляется десна с правой стороны. Что можно попить, что можно сделать? Полоскайте оливковым маслом или подсолнечным. Делайте это каждое утро. Также используйте ментоловую мазь, которой смазываете десна. Ну и это все уберет у вас. Ну что, обзор моих мазей, и будем, к сожалению, заканчивать. Так, одиночки, очень маленькие буквы, ничего не вижу. Антифибриз мазь. В составе находятся экстракт эвкалипта, смола камфоры, смола ладана, масло чайного дерева, экстракт алоэ вера, масло алоэ вера, эфирное масло касторовое, эфирное масло камфоры, масло камфорное, масло метокапроновое, масло горчичное, экстракт кобыльего молока, трансфер-фактор молозива, трансфер-фактор яичного оплодотворенного желтка. От чего это? Антифибриз – уникальное средство, которое может помочь ребенку выздороветь или взрослому в случае, если у него температура. В случае, если вы заболели, то данным веществом очень хорошо натрите грудную клетку, переднюю часть и заднюю часть, можно конечности рук и ног, это снизит температуру. Также ингаляция, а очень оно имеет ярко выраженный такой запах, ингаляции при натирании таким веществом приведут к тому, что улучшится общее состояние и вы болеть не будете. Снимает симптомы простудного заболевания. Можно с антифибризом делать ингаляции, да. Можно делать ингаляции пассивные, то есть натирать вот здесь так, чтобы ребенок просто пассивно дышал и откашливал. Имеет отхаркивающее действие, великолепное. Великолепный препарат. Вальгусан мазь. В составе находится... Так, что тут в составе? Находятся экстракты лопуха, амана, кульбабы, подорожника, зверобоя, календулы, татарника, конского щавеля, мята перцовая, хиноцея, бузина, акация, бишофит, аспирин, каолин, диоксид кремния, ароматические масла эфирные, пачули, жасмина, чайное дерево и ялевцева, это елочки, которые. Вальгусан — это мазь, которую необходимо использовать в случае, если есть вальгусная деформация стопы. Очень часто происходит воспаление стопы по принципу вальгуса, и косточка с правой стороны, допустим, на правой ноге, она начинает выпирать и начинает очень болеть. Боль невыносимая. Вправить эту косточку, восстановить стопу от деформации поможет мазь вальгусановая. Там вы спрашивали, очень болит стопа, можно попробовать еще вальгусановую мазь. Она действительно очень хорошо работает. Это новинка, называется мазь от геморроя. Мы ее тоже уже на следующей неделе сможем выложить на нашем сайте atduiko.com. Это мазь от геморроя, в ней находится 32 ингредиента. Очень хорошо пахнет. На производстве, там где мы производим эту мазь, есть 2 человека, которые участвовали в испытании этой мази, сказали, что более приятного вещества, которое мгновенно на протяжении 1-2 секунд убирает боль в геморроидальных, в местах поражения геморроидальными узлами или трещинами. Ну и люди сказали, что такого ничего в жизни больше никогда не пробовали. Великолепное средство, оно действительно очень эффективное, быстро помогает при геморрое, устраняет воспалительные процессы. Также здесь есть ранозаживляющий эффект, потому что используется и пантенол, и используются противовоспалительные средства. Одним словом, все для того, чтобы вновь начать жить в состоянии комфорта. Ищите на моем сайте на следующей неделе. Антитроф — одна из самых сложных мазей, которая есть в моей компании. В состав входит мед, мумиё, масло можжевельника, масло оливковое. Мед и мумиё, которые входят в состав антитрофа, может заметно улучшить состояние образования. Допустим, как использовать? Допустим,
Есть такая мазь силкосериловая. В ней используют гомогенат крови телят. И в случае, если есть, допустим, разрез или послеоперативный шов, и этот шов начинает темнеть, то смазывают силкосериловой мазью. Я могу сказать, что данная мазь антитроф в несколько раз лучше силкосериловой. Также хочу сказать, что ее использование на трофических язвах, которые возникают на фоне нейропатии, сахарной диабетической стопы, на фоне сахарного диабета первого или второго типа, доказала свою эффективность. Действительно, очень быстро трофические язвы исчезают. Можно использовать еще и при лечении пролежней, при лечении любых потемнений кожи, когда формируется, допустим, некроз тканей, чтобы он не перешел в более тяжелые такие состояния, когда некроз еще контролируемый, в общем-то. Ну и последние вопросы буду выключать. Диана Назарова. Действительно ли глютен, содержащийся в хлебе, в макаронах, огромное зло для здоровья? Как вы относитесь к раздельному питанию, что белки и углеводы нужно есть отдельно, не смешивая? Хорошо отношусь. Я считаю, что действительно углеводы и белки необходимо есть отдельно, не смешивая. Почему я так говорю? А в религии, которая называется иудаизм, в общем-то, так и происходит. Молочное и сладкое едят за 2-3 часа до употребления пищи. Поэтому ни молочного, ни сладкого вы не сможете увидеть в продуктах питания тех людей, которые называют себя верующими иудеями. Отдельно и молочное, и отдельно сладкое естся на протяжении дня от основного приема пищи. А по поводу глютена я могу сказать, что полное устранение глютена не очень хорошо для обычных людей. Глютен — это белок, а мы живем по принципу, когда белка не хватает. Есть просто небольшое количество людей, чтобы вы понимали, это не больше 0,13-0,20% населения, которые имеют глютеновую непереносимость. Для того, чтобы определить, есть ли у вас непереносимость глютена или непереносимость усвоения, допустим, молочного белка, вам необходимо сдать аллергический тест. И посмотреть, если у вас с глютеном все в порядке, можете его есть, потому что это вам не вредит. В случае, если у вас тест покажет, что вы испытываете аллергию к глютену, и у вас глютеновая непереносимость, тогда вам необходимо это изменить. В целом, в случае, если вы дожили до 40 лет и пили до этого молоко, ели при этом белый хлеб и плохо себя не чувствовали, то тогда вам не нужно ничего менять. Можете дальше принимать хлеб и пить молоко, и ничего страшного в этом нет. Итальянцы, рацион питания среднестатистического итальянца заключается в употреблении каждодневном употреблении продуктов питания с высоким содержанием глютена. Поэтому количество людей, у которых есть аллергия на территории к глютену или непереносимость глютеновая, которая есть у людей, которые проживают в Италии, которые проживают на территории, допустим, нашей страны, одинаковая. Поэтому что там болеет 0,20% населения, что здесь у нас болеет 0,20% населения. Обычно в раннем возрасте глютеновая непереносимость может привести ребенка к тому, что после того, когда ребенок принимает продукты питания с глютеном, у него происходит неформирование стула, то есть появляется диарея, у него появляется на этом фоне, развивается пилонефрит в дальнейшем, также может появляться панкреатит, очень часто повышается на этом фоне ацетон. Ну и, конечно же, родители начинают обращать внимание, и рано или поздно, уже до возраста 5, 7, 8 лет, все равно определяют, что это глютеновая непереносимость. В случае, если вы в раннем возрасте не ощущали таких состояний дискомфорта, то не нужно в этом случае даже заморачиваться. Людмила Ященко. У меня пропал голос, периодически пропадает, много лет уже. При этом ничего не болит. Можно вылечить препаратами ТФ. Можно вылечить. Очень часто это является симптомом таким, который связан с судорогами.
очень часто дистоническими судорогами. Можно ли как-то вылечить? По моему мнению, можно попробовать полечить сами судороги. Попринимать препарат Морбустоп по 2 таблетки 3 раза в день. Если есть у нас сейчас корень щавля, тоже по 2 таблетки. Можно ладан. Ну и магнум С300, столовая ложка на стакан воды 2 раза в день. 1 курс лечения месяц. Вот через месяц можете сказать, как это на вас подействовало. И тогда сможем изменить, если не поможет, курс лечения. С вами был Андрей Дуйко. Мне было очень приятно сегодня вам помочь. Сейчас у нас осень. А осень — это время, когда у человека появляется беспокойство, а также у человека появляются проблемы с засыпанием. Уважаемые господа, старайтесь перед сном не сидеть в телефонах, старайтесь перед сном создавать для себя небольшие физические нагрузки, старайтесь перед сном глубоко дышать на улице и дышать свежим воздухом. Старайтесь перед сном не наедаться очень сильно, но в случае, если вы испытываете очень ярко выраженное состояние голода, не нужно кушать яблочко или какой-либо фрукт, обязательно съедайте небольшое количество, можно, допустим, там, но обычно чего-то жирного. Вот поможет сырое яйцо. Возьмите сырое или вареное яйцо, съешьте 1 или даже 2 вареных яйца перед сном. Вареные яйца перед сном, от них человек не поправляется. По поводу белка, который есть, он полезен, потому что переваривание белка в ночное время улучшит состояние ваше и уменьшит ваш вес. Желток, который находится в вареном яйце, он тоже полезен, в нем находится лецитин, он успокоит нервную систему, а трансфер-факторы, которые находятся в курином желтке, могут помочь вам улучшить вообще состояние иммунитета. Поэтому, если вы ночью не можете заснуть, вам не нужно идти к холодильнику и есть колбасу. Съешьте вареное яйцо, оно успокоит ваше выделение, падение глюкозы, выделение инсулина, потому что именно в вечернее время происходит массированное выделение инсулина. Это вызывается обычно формированием и выделением кортизона. Кортизон должен превратиться в гидрокортизон, должен превратиться в эстрадиол, прогестерон, тестостерон. Но этого не происходит, потому что человек, для того чтобы это могло произойти, человек должен съесть небольшое количество пищи. И в вечернее время не нападайте на еду, не старайтесь запихнуть себя как можно больше. Выпейте стакан воды, съешьте вареное 1 или даже 2 яйца, это не преступление. Ну и после чего почитайте книжку и сможете смело заснуть. Не сидите в телефонах, не думайте ни о чем плохом. Старайтесь заканчивать свой день со слов: мне нравится это, мне нравилось, как день прошел, мне нравятся мои люди, мне нравится, кто рядом со мной спит. Обнимите близких, если нет близкого, то теплую мягкую игрушку и засыпайте. Также в ходе рекламы хотелось бы сказать, что в нашей компании есть препарат, он называется Дремин, вот капли Дремин. Используйте капли Дремин по 30 капель на чайную ложку воды, выпивайте за 1 час перед сном и прямо перед сном. Это поможет вам выспаться, мягче перейти к состоянию засыпания и утром чувствовать себя хорошо, с большим приливом сил. Также несколько слов о наших витаминах. В нашей компании есть витамины, которые называются Супра. Это витамины, которые полностью идентичны препарату Супрадин, выпускающейся компанией БРГ. Вы можете использовать наши препараты Супра, потому что они имеют эффективность не хуже, а даже лучше, за счет увеличения действующего вещества витамина А, Е и аскорбиновой кислоты, неоциноаскорбиновой кислоты и витамина ПП. Таким образом, более такое нацеленное воздействие на иммунитет, на улучшение состояния бодрствования, на ощущение прилива сил и так далее. Рекомендую использовать данные витамины Супра повседневно. Они улучшат ваше состояние, сделают вас